Привет, всем снова я, Енер а Юрец. Хочу представить вам жесткий. Так вот, вот его название. Вот такой вот. такой вот напись. Это на Windows XP без... 98 вес прошелки можно ставить Это вот, вот. Так. такой себе жесткий играл меня я, бы я, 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 уже жизнь давно думал вот. так. Это, Думал давно сделать видос фиг на такой штуку. Это и хочу заметить. На Windows 7 надо устанавливать на чтобы играл на него джойстик этот на Windows 7 надо устанавливать на 8-7 чтобы этот джойстик играл. У меня Windows 7 стоит. Я не покажу, я не установил. Вот этот установил. Показано, что тут. Вот. Вот русский наш. Наш, наш, наш. Наш, наш, наш. Вот разные разные страны написано. Ну, ладно, вот ну, как дальше идем. Вот так, такой столком Вот сверху коробочка. Вот джойстик. Сейчас мы дальше покрыли. И вот такие вот документы четкие. Короче, тут у нас, короче, на все, короче, на этой странице написано на английской мове. На следующей то же самое. Короче, то, то же самое на, на нашем языке, родном. И тут то, то же самое. Так и дальше. Что так, такое? Такие. такой штука такая. Вот. Дальше приходу. Вот отбрасываем. так вот. Вот такое вот название джойстика. Вот джойстик. Я его, его, его когда у меня XP был, Windows на конпе, я играл на в игры на, на этом джойстике. Пока мне папа не установил на Windows 7, я уже его на полку положил и забыл него. Вот видос хочу снять видосик и на нем видосик. Это когда будете брать его, когда вот на семерку будете ставить, это на семерку, это как бы ролик на мышке обычный. Кнопочки, чтобы это искать. Искать. Там клацать, короче. Короче, вы поняли. Так дальше. Ручка вот, удобная. Играть можно. Вот, кнопочки. Даже вот тут кнопочка, вот смотрите, есть. Вот, вот сюда нажимается, а сюда нажимается вот такой вот на, на USB порт обычно на, на комп идет вот, мне по шнур длинный нормальный можно играть вот. а вот тут вот, вот кто Ху -ху, извините вот такой вот штука так. вот, а вот эти две штуки вот вот эти как быстро хотите, чтобы он играл от две штуки. Ладно. Так нормально идет. Ходит нормально туда-сюда, назад, вперед, лево-право. Кто задумается об брать этот жестик, або какой-то другой. Этот он мне очень-очень сильно понравился умыщи брать, я ставлю этой фирме большой большой лайк и радую вам брать этот эту этот джойстик. ладно, все, это закончили. джойстик прикольный, хороший играет чудесно не глючит там ладно был с вами юриц геймер е... юрец пишите пишите комментарии ставьте лайк и конечно кто это не нравится ставьте вниз comentarios